Друзья, всем привет! Сегодня будем работать в программе, которая создаются наилучшие, самые мощные современные игры. В ней создавался Crysis, Far Cry, GTA и тому подобные игры. Короче, самые... А если серьезно, мы сегодня будем в Scratch. Да, это самый, пожалуй, легкий браузерный движок для видеоигр. Самая главная тут фишка — блупринты. Ну или же проще визуальное программирование. Скажу честно, оно намного проще, нежели прописывать код, прописывать перемены. Ну да ладно, не будем тянуть. Давайте-ка нажму создавай. Пожалуй, здесь начнем создавать свой проект. И да, что я вообще хочу сделать? Есть игрок, есть его цель. Платформер, игроку нужно добраться по платформам до цели. Все просто и понятно. Главное потом добавить звуки, визуалку и хотя бы один уровень. То что сделать ли 2-3 уровня, я хз, позволит ли браузерный движок. И в первую очередь я хочу заменить свой же спрайт, потому что мне этот код не нравится, он слишком сратый. Я поставлю другой, давай закрутить спрайт. И давайте вот своего крипера и поставлю. Даже не удивляйтесь, что он, во-первых, очень мелкий почему-то. И заранее говорю, он срато выглядит. А почему срато? Потому что я его сам рисовал. Окей, умудрился хотя бы поменять размер. Так, дальше направление. Что за направление? Типа поворот вот, да? Опаньки, вот. Ничего себе, вот это впервые вижу. Как я давно не заходил в Scratch, это ужас. Когда я в нем первый раз был последний? Наверное, в году 13-м, когда впервые изучал создание видеоигр. Ну ладно, допустим, окей. Тут уже что-то более-менее понятно. Только верни на нормальное направление. На 90 поставь, молодец. Дальше давайте поставим, чтобы он просто переключался по горизонтали. По плюс Y и минус Y. События. Нажат. Итак. Все уже ступор. Так, я хочу пока что поставить на постоянно, то бишь void update, если переходить в C-Sharp, где я последний раз работаю, ну, то бишь, чтобы операция была каждый кадр. Я вот фиг знает, может быть, тут это есть, потому что движок, ну, сайт точнее, буду движок говорить, тебе так привычнее, он обновился за все эти 10 лет. Ой, как удивительно это, кстати. Ну, давайте попробуем пока что просто, если, то, да, понятно, давайте-ка иначе поставлю. Почему? Ну, а чтобы, если я отпустил, к примеру, правую стрелку, то чтобы он остановился. Конечно, не факт, что это так работает именно, потому что я сюда не заходил уж до хрена время. И те 10 шагов, но куда вопрос? По иксу. А, во, клавиша, пробел. Ну да, мне нужно прям пробел, стрелка. Давайте стрелка вправо для начала поставим. И нам нужно, чтобы он двигался по оси X плюс. Так ведь? Да, именно так. Короче, на данный момент я не нашел, не умудрился найти адекватные, значит, понятия там переместиться на X плюс, на X минус, поэтому давайте просто поставим идти 10 шагов или идти 0 шагов, что ли. А пока что мне бы просто перейти на основную сцену. А где она? А где она? Как? А где сцена-то вопрос? Я не создал, значит, систему на блюпринтах, а вот сцену не мог создать. Господи, что со мной не то? А вот здесь, что ли, сцены находятся? Прям вот здесь вот, типа, да? Ладно, давайте просто попробуем нажать флажок. А хер ты не нажимаешься, вопрос. Чё за странная хрена? Меня чё там напутал, что ли? А где мой код? Если вкратце нажал страница проекта, и походу весь мой код стерся. Scratch, спасибо огромное, браво, я тебя обожаю. Но работай, пожалуйста, адекватно. Окей, тогда давайте просто поставим как было, но кроме иначе. Попробую просто управление и, ну, там события, ну, черт, где ты? А, понятно, то есть... Здесь нажимаю это код крипера, а сюда нажимаю это код сцены. Прикольно, то есть я пытался редактировать код сцены. А чё ты тогда не можешь запуститься-то? О! Более-менее работает. Господи. Нет, не играбельно вообще. Короче, у меня появилась светлая мысль попробовать эту хренотень поставить в повторять всегда. Может быть, тогда получится. Ага, во, есть. О!
Ну вот, более-менее работает. Кстати, какая красота. И не пришлось кучу строк кода писать и переменные вставить. Окей. Давайте теперь тогда это... Так, эту хренотень дублируем. Эту фигню подставляем вот сюда вот. Стрелка. Теперь влево нажата. И идти минус 10 шагов. Ну, о, работает. Это даже игру не отключал, что ли, да? Прям так? Окей, хорошо. Теперь остается добавить каким-то образом сюда гравитацию и систему прыжков. Пожалуй, я тут заебусь уже. Сейчас, пожалуй, перед добавлением... Короче, перед добавлением гравитации что-нибудь добавлю. Так, погоди. Нарисовать, типа, ты мне самому предлагаешь, да? Короче, у него не все, походу, стороны равны, но да хрен с ним. Пока что для нас это, надеюсь, не самая большая помеха. Поэтому пока что просто размер преуменьшим, на 30-ку поставим. О, более-менее. Теперь этот вот гад должен туда упасть. Надеюсь, коллизию не надо добавлять отдельно. Может, она уже встроена. Так. Давай тогда повторять всегда, изменить на, ну, на минус 5 давай попробуем, минус 5. Блять. Ну во, более-менее. Ну какого черта ты проходишь сквозь, это я не понял. Так, как тут коллизию добавить, вопрос? Окей, дела такие. Пришлось немного прибегнуть к ютубу, потому что иначе тут ни хера чуть-чуть непонятно, что делать. Логика оказалась максимально простой. Если не касается этой херни, то изменить Y на, ну, падение. И так повторюсь, пока не касается снова спрайт, который, ну, этот, вот здесь вот. Вы знаете, вот в Unity тут уже немного полегче. Достаточно перса добавить коллайдер, который появляется с ним же. Добавить препятствие с коллизией, который тоже появляется с коллизией сразу. И добавить персонажу челлектор-контроллер. И все, он уже сам видит это препятствие, и не надо ничего из этого вписывать, блин. Еще ты увидел небольшое неудобство, невозможно окна тут как-либо уменьшать или увеличивать, стабиш и изменять их масштаб. Не знаю, блин, мне хотелось бы рабочее пространство чуть-чуть уменьшить, а вот зону игры наоборот немного увеличить. Ну ладно. Тут уже, как говорится, на мое мнение, ну вы поняли. Поэтому просто уменьшу масштабы спрайтов на немного, вообще на чуть-чуть, там, ну на 800 эту крепоту, а кубу там, ну куб, что там, а куба-то, кубу... Что с него еще взять? Уровень, читай, почти готов. Теперь остается добавить персонажу кнопку прыжка и респавн. Поэтому для прыжка, ну я просто поставлю, если, допустим, клавиша, так, давай-ка... Не понял. Короче, если клавиша, допустим, пробел нажата, то изменить Y на плюс сколько? Ну, плюс 10, чтобы, так скажем, пересиливало этот минус гребаный 3. Давайте-ка это просто сдублирую, поставлю вот так вот, уйди пока что из проигрывания, просто поставим на 10. О, более-менее. Я что предлагаю сделать, поскольку наш персонаж не может в воздухе при падении перемещаться влево-вправо, то эту хренотень, эту вот именно хренотень без этой хренотени, а это все дело поместить вот, допустим, сюда. И оно ни хера не будет работать. Короче, тема такая. Во-первых, я немного попутал плюсы и минусы. Я их поменял. Только что также, оказывается, нажимал не стрелки, а по привычке клавиши A и D. Поэтому он не перемещался. Так все даже более чем отлично работает. Хотя он даже земли не касается. Ну да... Хрен с ним, кажется, думаю, ну, может быть. Теперь я добавлю еще
пару-тройку, дай мне поставить платформу, блин. Хочу напомнить, что у меня есть телеграм-канал, куда я выкладываю новости и опросы о своих новых играх. Также у нас есть чат, где каждый участник может поделиться своим мнением и предложить свои идеи. Переходите в телеграм-канал по ссылке в описании или по QR-коду на экране, чтобы узнавать о моих играх первыми. Scratch меня все больше поражает. Оказывается, тут просто надо нажать дублировать, и он себе платформу дублирует. Ну, окей, хорошо. Тогда здесь будет его главная цель. А цель его будет... Этот персонаж только какого-то хера, он все равно тоже очень мелкий. Поэтому я еще охрип, как он появился, то что вообще гаденыш. Короче, вот. А также, давайте-ка я это все дело удаляю нафиг. Потому что мне все-таки хочется видеть то, что лично я рисовал. За то, что я рисовал с процессом, за это можно лайки поставить. Ставим землю раз. Ставим камень 2. Да чё вы все такие мелкие, блин? Во, камень 2. Ну на камень давайте-ка он не будет прыгать, просто по земле. А камень это, знаешь, это как декорация, чисто вот задний фон, чтобы на сцене не было пусто. Во, отлично. Теперь, ну, Стив, он будет неподвижно нас, и теперь что получается? Значит, что нужно сделать для этого персонажа? Нужно, так, земля. Ой, ну что, типа для... Это что, типа для каждого теперь объекта нужно поставить это условие? Ну, окей. Мне так-то сделать это особого труда не составит, только, блинский... Награждать этим код тоже не очень хорошо. Это не Алис. Куда ты это тянешь, а? Верни обратно. Давай теперь поменяем. Земля теперь земля 2 и земля 3. Bye, have a great time. Ты дурак? Короче, я немного не понимаю систему этого скретча, что немножечко, кстати, странно, потому что это визуальное программирование должно быть легче, но... Вот такие вот дела у нас. Короче, он почему-то игнорирует другие блоки, хотя я их, значит, представляю. Даже вот так вот, смотри, вот. Так, уйди, вот что ты постоянно его включаешь. Земля 2. Где она? Вот она, у меня такая красивая земля, почва, блин, земля моя. Так. Во. Он почему-то тебя игнорирует. Ну не тупой ли? Поэтому я просто это дело так вот помещаю его обратно, теперь землю 2 просто убираю нафиг, пусть он так вот и летит к этому Стиву. И все же ему надо поставить спавн вот здесь вот сразу. И у нас остаются две гребаные вещи. Во-первых, добавить respawn point, место, куда он будет касаться и телепортироваться обратно. Да, бишь respawn. И добавить звуки. Хотя давай respawn место я просто вот так вот на каля-маляку и нарисую. Вот, и лично прям вот сюда его поставим. Вообще без запарок. Потому что у меня просто спрайта на него нету, мне было лень его делать. И добавляем криперу. Если... Так, это я вот такое сделаю. Это Да что-то не может сразу все удалить. Если касается... Чего касается спрайта 1, то... Да господи, ты можешь это все удалить. Отлично. Во. Тут пахается самое начало. Давайте это опробуем. О! Отлично работает. Прекрасно. Я даже удивлен. И я до него даже могу долететь. Классно. Отлично. Главная цель игры сделана. Экрана поздравления, что прошел игру, не будет. Не. Мне лень это делать, я не хочу. Поэтому давайте просто накидаем. Играть звук до конца, это как? Это типа он повторяет, что ли? Так, давайте тогда и это попробуем, что ли? Так, а можно я свой звук закину?
Во! Отличный звук! А ты чё, издеваешься? Нет, не хочу, чтобы вы меня записывали. Отстаньте от меня. У меня отличный звук есть. Дайте... Да вы гадьё. Звуков не будет. Они не позволяют его добавить, серьезно. Окей, походу на этом моменте игра совершена, как это смешно сейчас, конечно, с ее состоянием звучит. Если ее доработать и выложить, то, думаю, можно сделать название «Крипер хочет Стива». И есть небольшая идея. Если это видео набирает 10 лайков, я создаю эту игру и ее кардинально улучшаю в Unity и ее выкладываю в Яндекс Игры, где каждый в нее может сыграть абсолютно бесплатно. Ну а с вами был Николай из страны Scratch. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, колокольчик, комментарий, делитесь видео с друзьями. И всем пока!